Всем привет! С вами канал Beautiful Lady. Сегодня нас ждет с вами очередная распаковка посылки с Америки, с eBay. Сегодня будем смотреть с вами на то, как я буду распаковывать лимиточного коня. Конь вроде бы с Брейер Феста какого-то, не помню точно сейчас, не вспомню какого года, но он новый, он полностью в коробке запакованный, то есть его вроде как ни разу не открывали. Ну, мне так, по крайней мере, передали, и на фото так было видно, когда я покупала. Вот, купила я где-то его еще в марте, или где-то, да, примерно в марте он мне к нему пришел, по-моему. Либо март, либо апрель. Да, я наконец-то взяла камеру, взяла штатив и села распаковывать. Да, и хочу сказать вам спасибо большое за 4000 подписчиков. Это очень-очень большое для меня число. Одна из целей, так сказать, достигнута. В общем, спасибо вам большое. Итак, давайте же начнем. Я думаю, вы уже устали ждать. Кстати, посылка пришла из США, Кентукки штат. Да, где проводились скачки в 1973 году и участвовал в них секретариат. Итак, я думаю, вы уже догадались, что это за модель. Это Джесси. Вот такой вот конь очень красивой масти. Не знаю, какой он, в каком состоянии пришел, но сразу можно видеть, что вот здесь вот коробка. Вот здесь вот коробка не особо уже в хорошем состоянии. Вот здесь вот. Затем вот тут вот. Ну, это, я думаю, что не так это критично. Здесь что у нас? Maker of World's Finest Model Horses Since. Ну, понятно. Значит, traditional масштаб у него. Традиционный конь. Так, вот здесь вот информация. Как обычно, наконец-то новая коробка, скажете. Да. Quarter Horse. Ну, прочитайте, кому интересно вообще это. Фон достаточно красивый, то есть горы, мне это все нравится. Жаль, блин, вот либо я вообще не вижу эту информацию, вот не помню, в каком он году выходил, по-моему, в 2012. В общем, давайте так сделаем, я сейчас распакую, и в конце видео, я думаю, остановлю на паузу. Ну, это вы не заметите, посмотрю информацию более-менее о нем на Identify Your Breyer. Это, если кто не знает, сайт брейерский официальный, на котором можно найти информацию о любой модели, о любой лошади. И там я посмотрю, в каких годах он выпускался. Но пока давайте начнем распаковку. Итак, вынув коробку из коробки, видим вот такой вот фон замечательный, просто прекрасный. Такого самого коня. Такс. Ну, пока я никаких потертостей, так сказать, не вижу. Да, конь очень красивый достаточно. Кстати, не знаю почему, но сейчас он мне напомнил коня, который, в общем, который был такой же масти примерно, как и он, и фильм назывался «Серебряный ветер», по-моему. Мультик есть «Серебряный конь», это «Серебряный ветер», а звали его Таура. Вот. В общем, очень реально похож. Напишите в комментариях, считаете ли вы так же или нет. Если реально напоминает, то ставьте лайки. Посмотрим, сколько нас соберется. Ну а пока давайте дальше. Ну вы что, серьезно, что ли? Ну блин, ну почему? Ну посмотрите, что за надпись. Надпись такая же была у Сантаны. Слава богу, что модель пришла без потертостей. Вообще без всяких. Так, ну и подставка. Сейчас подставку тоже отцеплю. Вот такой вот фон. Еще посмотрите, можете посмотреть. Секундочку. Вот такой вот. Ну, чисто американский фон. Да, красивый. Вот. Сам конь. Сейчас я его покажу вам поподробнее. Очень красивый. Мне, не знаю, вот эта вот соловая, вроде бы соловая масть.
Если это не так, то напишите в комментариях, какая это мазь. Но, по-моему, это солова. И вот этот вот галстук и один носок у него, да. Вот, это жеребец. Да, это жеребец, но, по-моему, даже мерен. Это вот такой вот красивый коник достаточно. Но он, по крайней мере, необычный. Есть, конечно же, другие модели, более доступные. Даже, например, в сборных заказах, в том же самом. Одна из них это Baby Flo, кобыла, насколько я знаю. Вот, ее можно заказать, в принципе, с легкостью из Германии до сих пор, она не снята с производства. Но я ее не заказывала, потому что она мне не импонировала. Все. Вот такая вот морда красивая, очень. Не знаю, но мне нравится, по крайней мере. Сейчас я вот с этого ракурса еще покажу. Вот. Ну, неплохой, очень даже красивый, и я рада, что без потертостей. Так, ну давайте пока подставку распакуем. Так, осторожно так положим. Так, сейчас я подставку сниму и к вам вернусь. Собственно, вот такая вот подставка. Вот эти крепежи сейчас выну. В принципе, можно разрезать. Блин, она не режется ножницами. Блин, почему всегда в Америке получается у всех резать ножницами? У меня же не получается. Ладно. Фу, еле вынула эту штуку, поскольку реально неудачно вот этот выступ такой был. Вот, собственно, вот такая вот подставка, имитирующая песок. Очень удачно подобранная, я думаю. И ну давайте примерим. Блин, он как это. Так, я извиняюсь на заднем фоне, если вам слышно детей. Ну давай. Вы что, шутите? Нет, только... Блин, он что, не подходит? Ой, только не это, блин. Ну, блин, ну не так. Что это такое? Ну, вот что это такое, а? Объясните. Ой. Так, секунду. Такс. Вроде бы все. Есть. А то я уж испугалась. Ну чё, ура, наконец-то. Вот такой вот у нас Silver Bambi, блин. Кстати, может быть, правда его назвать как-нибудь типа Silver Wind, почему бы и нет. Ну, мне он реально напоминает Серебряного ветра. Вот из мультика и из фильма, правда, не знаю. Как вам? Но реально очень похож. Вот эти вот глаза, вот эта вот морда, масть и вообще молот, в конце концов. Как и обещала, я посмотрела информацию. В общем, Джесси выпускался в 2015-2016 годах примерно. И почему я Сантан поставила, поскольку хотела бы вам еще раз обозначить надпись на животе, на обоих вот этих вот молдах. Честно, для меня реально странно, что вот такая надпись сейчас появилась. Возможно, она и была, но я впервые вижу на обоих вот этих вот конях такую надпись. Обычно же вот эти вот брейеры, вообще все, они как бы, ну, американская фирма. И, собственно, по логике они должны быть изготовлены все в Америке. Но на самом деле это почему-то не особо так. Что здесь? Made in China. Что у Сантаны? Возможно, кто-то не видел мой обзор. Вот, смотрите. Если что, подсказка у вас сейчас на экране отображается. Вот. Там, кстати, я рассказываю историю его приобретения и как он ко мне шел полгода. Это вообще кошмар. Полгода, вы представляете? Вот, ну и я думаю, что на этом стоит закончить. В принципе, это был обзор, распаковка модели прекрасного просто Джесси. Да, мне он очень понравился. Вот здесь вот я сейчас ставлю несколько фотографий. Почему я его решила приобрести?
В принципе, собственно, вот из-за этих фоток, которые вы сейчас видите, 2 или 3 фотографии я вставлю. Поэтому, как бы, они меня в целом покорили, эти фотографии. И вообще конь в целом покорил. Правда. Поэтому я его решила взять. Хотела вас спросить, ассоциируется ли у вас вот этот вот конь с мультиком «Серебряный конь», либо же фильмом «Серебряный ветер»? На мой взгляд, очень они похожи. И вот эта вот модель именно является олицетворением коня, который участвовал как в фильме, так и в мультфильме. Не знаю уж, как на ваш взгляд, но пишите об этом в комментариях. Либо же у вас ассоциируется этот конь с кем-то еще. Ну а с вами была Beautiful Lady. Подписывайтесь на канал, если вы этого еще не сделали. На этом все. И жмите на колокольчик, чтобы не пропустить новые интересные видео. Всем пока. До новых встреч.